Вводят в Камазы, которым по 15-20 по лет э, за свои деньги ребята ставят, вот сейчас э, тахографы эти ставят, это учет работы водителя на линии, на перевозке. Вот. Э, плюс ко всему, эти машины не оборудованы завода тахографами, но есть понятие международные, международные перевозки и перевозки по месту, внутренние перевозки. Мы не, мы не, если поехал в поле грузиться, загрузился, мы не успеваем, допустим, выехать на трассу, довести это до РУС. Нету охраняемых платных стоянок. С нас, это, с нас требует отстой, с нас требует э, работу по вот этой Тахашайбе. Вот. На, на Николае в 200 километров нету ни одной платной стоянки, ни одной охраняемой стоянки нету. Где нам стоять, покажите, где нам отдыхать. Вот. Воруют запаски, сливают топливо, беспредел. То есть вы выступаете против этого закона? Мы хотим, чтобы все работали. Все. Они работают, и мы работаем. По 20 тонн. Значит, по 20 тонн всем. А 50, значит, по 50 все. А то, получается, они возят по 50, по 60, а мы возим по 20. На следующий день на всех портах, по Николаеве, есть приписание. Давайте, давайте, мы не снимаем. На следующий день на всех портах есть приписание. Можно вас тут Нет, нельзя, уже снимать После 28-го, вот, и очень большие штрафы на авантюр, на частный Но приходят две компании, Державная зерновая и Транссервис.